кто пришел. Счастье. Снимаешь? Здорово. А мы тут фильм уже смотрим. Сейчас садитесь, фильм будет. Да ладно. Это только мою видео вчера посмотрели. Это же ключи от Ниссана. Блин, починили наконец-то мою. Мой Ниссан прошло целых 6 дней с поломки. И вот он, этот день настал. Мне даже честно не верится вообще, что Ниссан здесь. Может, наверное, просто ключи вам привезли и все. Просто ключи привезли. Опять надо отметить. Че, снимать друг друга будем? Да, да, на камеру. Чего тебе надо? Поехали, поехали, давай. Ладца, ладца. Опа, спадниза, спадниза. Прогиба, прогиба, прогиба. Скрабига. Скрабига. Трабида. Алкаш, алкаш его. Подушка, что там? Пип-пип. Ключи. Ключи. Моя прелесть. О, вот это момент. Дорогу показывают. Навигатор Ярик. Ё-моё, куда не гони, так мы сейчас тише, попадём. Тише, тише, а то где-то выйдет. Зад ему въедете. Он нас буксирует. Прикинь, на себе там буксирует. Так, и чё? А мы как? Так же за ним. Подними шлагбаум, эй. Подними глаза. Эй, подними. Чё, надо станцевать. Выйди, станцуй. По-братски. Кики, I love you. Мэ. Мэ. Барашку надо? О! Фабик-60, пожалуйста. Большую колу. Мне два гамбургера. И двух шлюп, пожалуйста. Можно сразу. Ваш заказ, ваш заказ. А как? Заказ. Давай на вот так. Давай на вот так. Перезмерим. Ты так умеешь? Да, такие тачки стоят серьезные, да? Да. Где-где? Где-где? Мало. Купер, пешка, еще пешка. Ну, Дастер случайно, да, охрана на нем ездит. Тише, помедленнее, помедленнее, помедленнее. Я понял, когда вот. А вот это? Лимузин, да? Смотри, без дверей. Разве на статус? О, башка закружилась даже. Сразу начинает пробуксовывать. Нельзя, нельзя, Васка, нельзя. Ваша, можно. Нельзя, ты придурок. Сейчас тебя, вон тут дяденька накажет. А-та-та. It's been a couple years since I've seen your face. Wanna watch you up to now. Yeah, my head is still up in space. I guess you never came down. I can tell you that I've changed a bit though. Not too much since then. We were always rebellious kids. You remember when we were running through the night. Moon was on our side. Once upon a time. Once upon a time. As high as the sun in the sky. Crossing. Добро пожаловать в Европею. Такой вот немецкая деревня. Маленький мирок.
Do you recall the promises we used to make back then? Can you tell me are they still on? Is that silly of me to think? Years have passed, separate us. I think of you now and then. Won't let the memories fade to dust. Baby, remember when? О, черепаха, живая. Или не живая? Живая. А, черепаха живая. Цапнет? Офигеть. Да, положи на ладошку. Да ладно. Друзья, я нашел черепашку ниндзя, надеюсь. Ниндзя! Ой, у нее такие когти у тебя острые. Слушай, она вообще... Она красноухая, она это, хищница. Нифига у нее мощные лапы. Да. Прям ничего себе гребет. Какая хуякс, хуякс. Слушай, она там гребет. Когти, да? Да. Она, кстати, кусается. Давай травку покормим. Берем травки кусочек. Заводи. О, нихуя. Включила, блядь, скорость. Подожди. Ну, поешь. Врезалась, блядь. Вообще она ушла просто. Вот это круто! Да, итак, дорогие друзья, что сегодня случилось? Сегодня вот этот замечательный человек, Алексей, починил наконец-то мой вот этот Nissan, который я сломал, еще приютил меня домой на целых 4 дня. Спасибо тебе большое, Леха. Леха, рулем. Просто я удивился, когда он, когда я позвонил в этот сервис, очередной сервис, это уже был 5-й сервис здесь, и он сказал, я сейчас сам к тебе приеду, я приехал, лучше я сам приеду, да, и он проверил все. Все датчики, компрессию, фигессию и так далее. Короче, красавчик. И что самое главное, если вы будете в Краснодаре, друзья, и это реальный автомобиль, отзыв, реальный отзыв, то есть Торавто. Вот телефон. Это самый клевый сервис. Какой маленький, да? Пойдем мою очку. Там, иди сюда. Кормили котиков рыбкой. Блин, круто, починили мою тачку. Хорошо она здесь смотрится, кстати. Да. Завершающего. Нет, завершающийся здесь и начинающийся там. Поэтому за вера, надежда, любовь. Видите, какой 30 сентября? Вот зелено, все тут хорошо. Угадайте, что за место. Рублево-Успенское шоссе. Надо выезжать в, как он называется, это в Домбай, и Краснодар провожает. Первый раз пошел такой достаточно неплохой дождик, а сейчас не слышу, все сырое.